Я сейчас рисую на пленэре, вот здесь в парке, в очень красивом месте на Елагином острове. И просто решила для вас записать такое небольшое ободряющее видео, просто показать, да, что это очень просто. Не нужно всегда рисовать с фотографий и референсов. Я все больше наблюдаю за учениками, смотрю, что народ отвык совсем, да, и уже как-то даже это дико звучит, что можно порисовать на природе или в кафе какой-то вид или в каком-то парке. То есть не нужно этого бояться. Смотрите, вы можете рисовать что угодно. Вот я сейчас вышла, и я вообще рисую здесь такие полуабстрактные вещи. Вот там вообще совершенно другая история появляется, вообще не связанная с природой и с окружающим пространством. Но, тем не менее, это пространство, оно на меня влияет по-другому. Не так, как если бы я сидела сейчас дома, там, на диване или там, да, за столом в какой-то привычной атмосфере. То есть я об этом часто говорю, в чем прелесть вот смены окружения и почему нужно рисовать в разных местах. У вас совершенно по-другому восприятие происходит, на вас среда влияет всегда, да? То есть мы по-другому себя ведем, мы по-другому двигаемся, да, какие-то другие вещи замечаем. И вот я очень рекомендую, да, если погода позволяет, выходите просто с альбомом, с карандашами, с простыми какими-то вещами, с планшетом, да, цифровым, то же самое, на самом деле, вообще без разницы. И просто пробуйте что-то рисовать. Сначала, может быть, вокруг себя, да, а потом уже, может быть, и что-то совершенно отвлеченное. То есть это вам даст обязательно какой-то новый толчок в вашем творчестве. Если вообще сложно начать, вот для новичков, да, вот хочется отметить. Вот какие-то простые вещи рисуйте, листики. Вот сейчас будет осень, очень красивая везде, да, будет листва. Не обязательно, да, делать сразу какой-то пейзаж. Не обязательно брать сложное, да, если вы не знаете, как рисовать там деревья, как рисовать перспективу, да, вот я тут спрашивала у учеников, что для них сложно, и вот перспектива тоже был ответ. Рисуйте просто какие-то детали, то есть возьмите вот какую-нибудь веточку, да, отдельно, возьмите какой-то листик, просто, да, возьмите листик и поизучайте, какой вот он, какие вот эти вот прожилки. Поизучайте, попробуйте его нарисовать просто отдельно. Нарисуйте карандашом, нарисуйте акварелью. Возьмите вообще этот листик, там, намажьте краской, отпечатайте его. Это будет ваш опыт такого принта. Вот для таких вещей нам нужна природа и окружение, и вот выход на свежий воздух. Помимо того, что это просто полезно, вы неожиданно будете находить какие-то штучки, которые вас остановят и дадут вам совершенно какие-то новые интересные такие вот экспериментальные опыты и новые рисунки. Так что успехов, пишите и делитесь своим творчеством.